Уже всеми любимый блогер, а по совместительству премьер-министр Армении Никол Пашинян традиционно послал женщинам сердечки под песню «Миллион алых роз». Подписал свой пост Пашинян трогательным текстом о том, что он любит и гордится каждой женщиной. Президент Беларуси Александр Лукашенко тоже поздравил дам и тоже сделал это в своей традиционной манере, представив эдаким защитником. Счастливых вам праздников. И если хоть один мужик вас обидит, вы напишите мне, я обязательно отреагирую. А вот у президента России Владимира Путина получилось довольно комичное поздравление. Непонятно, случайно или специально, но Кремль выложил в соцсети неудачный дубль, где Путин во время поздравления раскашлялся и попросил переснять свою речь. С праздником, с Международным женским днем. Да, вы знаете, давайте-ка я еще раз скажу, потому что перешило, да? Давайте. Видео, выложенное по ошибке, конечно же, сразу удалили, но, как говорится, интернет все помнит.